Друзья, всем привет! Ну вот и апрель наступил, 1 апреля. Блин, сегодня, наверное, день шуток будет. Весь день. Ну, вы поняли, короче, 1 апреля, как обычно. Вот, ну, что я хотел рассказать. Вот, последние 4 дня какая-то напасть была. Болел сильно, простыл. Сперва родственники заболели, потом, видимо, я где-то подцепил. То ли на работе, то ли дома. Короче, дома тоже у меня болеют. Вернее, болели. Вот, и 4 дня, короче, я дома тупо просидел, лечился. Вот. Ну и сегодня мне уже гораздо лучше. Я уже чувствую себя хорошо. Вот, выехал, наконец-то. Вот, и еду я сейчас, в общем, в центр города. Сейчас мы катим по улице Дзержинского. Вот, суть не в этом, а в том, что я выкатил впервые свой этот велик, 26-й в этом году. Merida TFS 100 на 26-х колесах, да, все как всегда. Люблю я вот эти старообрядческие дела велосипедные, на 26-х колесах тоже погонять. Многие уже забросили это дело, то есть перешли на найнеры, на гревелы, на шоссеры. А я по старинке люблю тоже тряхнуть стариной и поездить на своем. Как Андрюха, друг мой, говорит, старообрядцы, говорит, у нас старая вера. Вот у нас вера еще в эти велики жива, в 26-е колеса. Да, тоже сейчас на шипах еду. Думал ставить, не ставить, но все-таки решил поставить. Позавчера поставил. Все-таки на шипах поувереннее. Сейчас смотрите, льда еще много и снега. До конца не растаяло. Ну вот, тот период, как раз апрель, когда начинает все уже потихоньку таять. Ну как потихоньку, уже лужи днем. Вчера на улицу уходил, лужи стояли, капец. Все уже. Сегодня вообще сколько там? Сейчас минус 8, наверное, минус 7. Днем минус 2 будет. Завтра вообще плюсовая попрет температура. Плюс 2 будет. Плюс 1. Короче, вот. Настали те дни, когда наконец-то снег растает. И наконец-то можно будет катать по асфальту в дальники. Да, в общем, вот тут обычно у меня палка на руле. Здесь сумки, кормушка Кайлер на 2.2. Вообще самая супер кормушка. Большая, удобная. Сюда даже фаермапл залезет. И вот эта маленькая, на сколько тут? На 0,5 литров, наверное, на 0,6 максимум. Даже термос с трудом влазит в эту кормушечку. Rhino Walk китайская. Да, короче, налево перешел. Что-то все время обычно по правой езжу. Решил вот тут по левой стороне Дзержинского проехаться. Вот, и смотрите, вот тротуары уже почистили, но местами все равно лед попадается. Вот, особенно с писающих домов. Вот, например, как здесь вот из-под дома вытекает вода, и потом лед образуется, что тоже довольно-таки опасности. Без шиповок-то тут не разгонишься, наверное. Ну вот, видите, снег чернеет. Вон уже, видите, слева, справа черный. Это означает, что он уже все. Процесс оттайки идет полным ходом. Сам естественным путем тает. Но у нас так в центре коммунальные службы работают нормально. То есть снег вывозит. Вот. Как бы тротуары чистят. Но местами тоже бывает не идеально везде, конечно. Но в целом, и снега нынче меньше. Поменьше работы коммунальщиков. Поэтому так, пока все хорошо. Вот на дорогу уступила женщина. Да, зато пыль. Сейчас вот асфальт раскатали.
Но зато пыль появилась. Сейчас будем дышать пылью. Ну как это пыль? Это получается всю зиму посыпают же этим песком обычно, речным, обычным, вот как здесь вот. Потом машина начинает гонять туда-сюда. Поднимается пыль. Потом мы этой пылью дышим. Ну пока так, не критично. Потом уберут все равно. Ой, пойдем по правилам, спешившись. Да, с приходом весны везде пока серо. Вот эта серость, ну, сам снег вот этот чернеющий, серый. Асфальт серый. Дома многие серые. Ну и вот деревья еще не расцвели же. Такая картина, короче. Как сказать-то? Ну не печальная, не грустная, но не цветная, в общем. Когда все зацветет, когда деревья вот эти впереди и по бокам, которые березки, его картина будет гораздо приятней, что ли. Фу. Блин, ну я жестко, ребят, приболел. На самом деле-то вот эти 4 дня. Какой-то вирус непонятный. Тело ломит. Сопли ручьем, короче. Голова дом советов, кости выворачивает. Блин, вообще врагу не пожелаешь. Ой. Так, кстати, у меня по крышке Швальбы марафон 2.0. Забыл о них рассказать, когда уже начал о велике говорить. Но если начал, то давай, Илюха, рассказывай до конца. Вот. Ну, велик у меня, как и сказал, Мерида, Макс ТФС. Ну, вы видели вот по сериям про Алтай, мои прошлогодние поездки, летние на природу, на реку и так далее. Ну, все вот в основном на этом байке. Почему? Потому что здесь установлен багажник стальной, хороший, китайский, но прочный. Пока он мне нравится. Вот. Ой, не будем нарушать, пойдем пешком. А вернее, побежим. Фух, иногда так делаю. Едешь, спрыгиваешь с велика и бежишь по настроению все. Иногда неохота бегать, иногда охота. Фиг поймешь, короче. Вот видите, у меня есть еще звоночек вот здесь вот. Что-то он тормозит, блин. Сейчас его настроить надо. Ну вот, как смело выезжает-то. Все, вот. Пошел звонок. Тоже нужная штука. Когда едешь по тротуару, чтобы пешеходы пропускали. Ну, по тротуару, конечно, не погоняешь. Здесь все-таки приоритет за пешеходом, поэтому мы здесь, веллеры, как сказать, гости. Вот, поэтому надо аккуратно, уважительно ездить. Ну, вот этого пропустим, пусть езжает. Еще, видите, в телефон что-то болтает, одной рукой рулит. Капец, короче, водители. То в WhatsApp, в телеграммах сидят, то одной рукой разговаривают, с другой кофе, короче, как они там головой, что ли, рулят своей машиной. Не понимаю, короче, этих водителей. Ноль ответственности. Так. Что мы уже к центру, да, подъезжаем ближе к Оржанке уже. Площадь Орджоникидзе уже скоро начнется. Вот, у меня сегодня, да, почти такой весь день выездной будет. Да, мы еще успеем заснять город. Это только начало. Мы еще по центру прокатимся. Ну вот, свернули на Черяева налево от Оржанки. Вот, видите, тут тоже льда дофигища. Из-под домов, ну или подтаивает. Фух.
Да, заметно потеплел. Вчера вообще вечером вышел, лепота была, минус 2 всего. Я даже в расстегнутой куртке прогулялся. О, да. Ну, такой ветерок дует, но, знаете, он уже не такой колючий, как это было в марте, в начале марта, феврале. Сейчас все, я уже без балаклавы еду. Сейчас уже маску можно не одевать, лицо не отморозишь. Ну и вот в тонких перчатках эти грибцовицы тоже поснимал везде. Все, уже тепло, можно так ездить. Ой. Снова мы дорожку переходим. Так, а нам сюда направо надо снова перебираться. Ой, погода сегодня, смотрите, какая-то пасмурная. Облака, ну не облака, а эти как тучи. Как будто бы это снеговые или как, может снег пойдет, не знаю. Ну что-то обещали, да. Либо завтра, либо послезавтра. В прогнозе был мелкий снег. В общем, будем посмотреть. Да, кстати, звук я пишу на микрофон. Внешний DJI Mic 2. Очень классный микрофон, кстати. Вот на ледовом клеще. Это прошлое видео. Я использовал микрофон. Он, значит, там вот с утра до вечера, сколько мы ехали, он нормально отработал. Не замерз. Аккумулятор был живой. Короче, это было, ну вот, во сколько не соврать, если мы где-то же в 9 сбор был, да, в 9 поехали. Ну и вернулись где-то в 6 или в 5. В общем, вот до 5, до 6 у меня микрофон не врубался, нормально проработал. Очень доволен микрофоном DJI Mic. Кстати, привет Алексею Перевозчикову из Ижевска. Он такие комментарии постоянно оставляет под моими видео. Вот сегодня, ну то есть после опубликования этого видео, наверное, тоже оставит комментарий. Как обычно, расширенный. Вот. Да, Удмуртия, там по Лехиному видео посмотрел, там уже капец, там уже снега практически нету. Только где-то если там он в парке ехал, или где там за городом снег лежал, а в центре у них все, уже снега нет. Так. Велик пока пристегнем здесь. Сейчас зайдем в одно место. И потом выйдем. О, видите, замок как замерз. Ёшкин кот. Смотрите, как от холода его пластик замерз, он еще кое-как закрылся. Катим дальше. Это вот велодорожка еще не до конца оттаяла. А мы это катим по проспекту Ленина. Ну что ж, это центр города, можно сказать, но сейчас мы доедем до перекрестка, снова дорогу будем переходить и покатим прямо. Так, здесь вот такой подъемчик. На него заехать надо. Оп. Нормально. О, светофор уже заморгал. Сейчас снова красный будет. Ну что, подождем. Это площадь Орджоникидзе. Да, показывает на башне -4. -4, значит, еще потеплеет. Да, ну вообще тепло будет. -2, наверное, сегодня -1. Бывает, так едешь, и кто-то по велодорожке обязательно идет.
Поэтому глаз да глаз надо, короче. Даже если ты на велодорожке, все равно может что-то да произойти. Да, тут, видите, с этой стороны хорошо почистили. Нормально так. Уже асфальт. Ой. Так, это вот кинотеатр Центральный. Проспект Ленина. Кинотеатр Центральный. Ну вот, да, вот этот трактор ездит. Снег собирает, чистит. Но тут, видите, как бы тонкий слой снега все равно остается. Его уже никак, только если долбить, а долбить это такое себе дело долгое, поэтому ждут, когда оттает все. Да, подъехали к площади Ленина. Ой, пойдем. Ой, вернее, побежим. Да, вот мы и на площади Ленина. После небольшой реконструкции площадь Ленина немножко преобразилась, стала получше. Вот, плитку тут положили. Тоже велодорожка есть. Фух. Да, ветерок-то такой нормальный, но не холодный. Теплый, можно сказать. Да, и вот за последние пару недель, получается, приобрел новые девайсы. Ну, кстати, что я приобрел? Приобрел я к этой камере, к DJI Action 5, фильтры. Вот, световые фильтры, как их называют, в общем, фирмы Ulanzi. Но чуть позже покажу, когда уже буду где-то остановлюсь, достану эти фильтры, покажу, как они снимают. Хотя сегодня не так солнечно, а эти фильтры, они предназначены именно когда солнце светит, либо где-то ты там водоемы стоишь, чтобы вот эти вот, кстати, вода, чтобы сильно не бликовала, чтобы бликов не было. Есть там специальный фильтр, CPL называется. Потом есть такие, ну, как бы поляризационные фильтры, тоже ND8, потом ND16 и, кажется, ND38, самый такой темный фильтр. Но это уже капец, наверное, когда солнце светит очень ярко, тогда, наверное, только этот фильтр. Но про фильтры я тоже много читал, обзоры смотрел. У кого-то получается на них снимать, у кого-то нет. В общем, будем пробовать, конечно, интересно. Вот, поэтому немножко расскажу о фильтрах. И еще приобрел недавно колонку к велосипеду. Колонка называется
JBL клип 5. В общем, у меня JBL клип 4 есть, но она уже старовата, и 3 года или 2 года, я не помню уже, по-моему, 2 года точно есть. Она уже, и у нее аккумулятор там немножко подздыхает, уже она стала не так, ну, как сказать, долго играть, как раньше. Вот. Но мне ее, в принципе, хватает и хватало, как бы, и по звуку нормально было, но решил все-таки обновить колоночку. Взял вот этот JBL 5 клип. Она по громкости чуть погромче играет, в общем. Если 4 там до 5 Вт максимальный звук, то 5 уже до 7 Вт. И батарея более усиленная, стоит на 12 часов максимально, да, может играть по времени. А, по-моему, клип 4 всего 8 или 7 часов, что ли. Ну, что-то на часа 3-4 дольше, судя по характеристикам. Вот. Так что да, обновил колонку. Ну, иногда беру с собой просто в походы, просто так покататься, музыку послушать. Мне нравится ее размер, она все-таки небольшая, как, допустим, JBL Charge там или Flip. Вполне такой рабочий вариант, компактный. Есть, конечно, там аналоги всякие. Transmart, допустим, да, Soundcore, но с этого, с Алиэкспресса. Но я решил взять проверенную фирму, потому что у меня этих JBL уже 5 штук. И пока ни одна меня не расстраивала. Все нормально играют, все еще живучие, живут. Так что, ну, я тоже там остановлюсь как раз и покажу вам вот эти цветовые фильтры и JBL 5. В общем, сегодня такой обзор гаджетов. Так, здесь у нас зеленый, надо успевать перебежать, пока там автобус едет. Пробежимся. Фух. Ну и на ту сторону сейчас тоже надо будет переходить. Так, еду по тротуару в сторону Северо-Восточного федерального университета имени Максима Кировича Амосова. Вон впереди здание, это Кулаковского 48 адрес. А слева от меня Талое озеро. Ну и здесь достопримечательностью этого района является два моста. Два моста, соединяющие два берега. Вот первый мост вы видите уже на кадрах. Вон он. Это первый мост. Ну и дальше там второй мост будет. Вот это теплая остановка. Скоро, наверное, теплые остановки закроют. На лето теплые остановки, кстати, закрываются, да. В том году, помню, летом они все закрытые были. Ну и правильно, чтобы никто не собирался там. Основная цель-то их зимнее время, а летом-то народ может и на улице постоять. Да, погода просто шикарная. Вот еще бы солнце светило, вообще бы было прикольно. Я бы как раз и ND-фильтры бы протестировал, показал. Но ничего, я тоже одену вот этот ND8 фильтр. Другие фильтры все-таки посмотрим, в чем, какая разница будет в такую пасмурную погоду. Вот справа университет, студгородок, там, значит, студенты учатся, проживают, общежитие есть. А вот и мост, второй мост. Ну, пешеходный, не для машин, конечно. Тут тоже все застроили в Залоге. Вот слева район новые дома, получается. Тоже город активно
застраивается потихоньку. Но и цена, конечно, космическая сейчас на квартиры. А чтобы купить однокомнатную квартиру, ну, где-то в центре, в новом доме, цены доходят до 80 миллионов. Так что такие цены. А вот каток на теплом озере. Ой, я талая сказала, а на теплое, оказывается, называется. Блин, все перепутал. Короче, это теплое озеро. Каток, ну тут можно бесплатно покататься, либо взять в аренду коньки. Это все район студенческий, университетский. Ну и впереди вот кафедра факультета естественных наук ФЕН. Уже давно построили, но до сих пор актуальное здание, новое считается. Там и музей, по-моему, мамонта тоже что-то. Я вот заходил, тоже есть мамонт, вот, по-моему, вот здесь вот на первом этаже. Да, просто погода шикарная. Я еду, наслаждаюсь этой температурой. Ну, конечно, после минус 40, минус 50, эти минус 7 это вообще для нас лето, можно сказать. Тепло. Кстати, завтра вообще плюсовая температура будет. Да, даже такая мысль была, что ли, открыть сезон ночевок в лесу с палаткой. Я еще, в снегу только у меня опыт был один раз. Это было давно, лет 10 назад. Мы с ребятами ночевали при минус 25 в лесу, в сугробах там откопали и палатку поставили, заночевали в одежде. Но никто не замерз, нормально было. Ну а сейчас ты что, ночью, вот завтра, допустим, обещают всего минус 7. Ну, при минус 7-то я и минус 10 спал. Просто в спальнике. Вот думаю, ехать, не ехать. А так охота в лес, блин, скатать с палаточкой. Да, тут еще одна грандиозная стройка. Строится культурный народный центр Олонхо. Вот. Видите, какое громадное здание. Застекленное. Ну, наверное, в этом году, запустят. Раньше здесь дом был, в общем, такой жилой, как сказать, жилой, это одноэтажка, короче, индивидуальный дом. И тут мужик, говорят, большие деньги получил, когда его этот дом сносили. Он что-то долго сопротивлялся, судился там со всеми. Потом все-таки ему заплатили. И вот на этом месте строят, вернее, культурный центр громадный. Да, тут дорога капец. Сейчас зеленый заморгает, надо будет как-то вот за этим впереди едущим трактором проскочить. Это район Радиоцентр называется. Ну, а сейчас поворачивать будет. Поворотку включил. Так, здесь пристроимся. Ну и заодно проверка микрофона, когда работает рядом такая махина-трактор. Да,
здесь можно ехать, в принципе, по дороге, но я лучше сюда выверну на тротуар. Это набережная озера Сайсары. Сейчас остановимся, покажу. Вот это озеро Сайсары, там центр спортивной подготовки «Триумф». Дальше там тоже студенческий городок, который проезжали. Ну вот группа студентов ходит, тут расчистили, получается, круговую. По этой круговой, видимо, это гонки будут проводить. Или уже проводили, короче, эти дрифтеры. У нас вообще в Якутске много озер больших. И весной, ну вот, начиная с марта, активно проводятся каждый год ледовые гонки автомобильные класса «Жигули». Ну, то есть, как бы там в основном отечественные машины, насколько помню, жульки, там москвичи гоняют. Нивы. Не, Нив нету, короче, эти легковушки чисто по льду. А слева это ипподром, агротехнологический университет, АГАТУ. Раньше это была хозяйственная академия, потом переименовали. Да. Ну и тоже там за университетом вот там тоже активно идет застройка домами, вот этими человейниками. А вот это справа район Сайсары называется. Сайсары. Не путать с Сансары. Есть песня такая, Сансары. Бас такой. Это Сайсары. Фу. Да, я тоже там вижу справа каток открыли. А там молодежь в основном катается. Ну, видимо, студенты университета катают с утра пораньше. Ну а что, хорошо. Что еще делать студенту? Пары прошли, лекции прошли, все, да. Ну или там с обеда учатся, или с утра там как. Коньки взял, пришел в университет, вышел, покатал. Свобода, че. Да. Жизнь у студента, она такая сейчас. Сейчас многие еще работают, подрабатывают. В наше-то время, ну, если студент, значит студент, все, мы там в основном никто ничего не занимался, но в плане того, что там работа и так далее, заработка. Ну, там единицы работали, сейчас, по-моему, немножко картина поменялась. Сейчас те же курьеры, доставщики по городу, многие из них студенты, где-то в общепитах работают. Ну, в общем, время такое. В общем, многие студенты занимаются подработкой в свободное время. Вот это тоже хорошо. Так, а мы тут дорогу сейчас перейдем. Для нас зеленой. Это городская, Якутская городская больница номер 3. Вот она. Ну и вот впереди тоже громадное здание. Сколько ему? Года 3 уже где-то. Этому зданию вот красивое, высокое. Но что-то мне это рассказывали, что под этим домом что-то там большой септик. Что-то когда его вот это здание проектировали, забыли там сделать эту канашку, канализацию, короче. Ну, как в обычных домах, чтобы это все уходило куда-то. А здесь, получается, у них септик внизу и, ну, по словам как бы знакомых, в этот септик потом разгружают постоянно
Ой. Так, ну тут дворами тоже как-то надо будет проехать. О, все, вот это район Сайсара. Ну, тут тоже, видите, двухэтажки еще сохранились. Улица Лермонтова. Вот, решетка заработала. Прямо это шумит, радуя своим звуком. Если слышно, то, наверное, слышите. Но мне нормально слышно. Ой. Так, ну что тут пробка какая-то образовалась. Блин, не люблю я в этих дворах вот эти такие заезды, где особенно перекресток, куча машин со всех сторон едут. Ой! Я еду в сторону Якутского медцентра, республиканская больница номер 1. Вот тротуар. Вот тут, видите, тоже не оттаяло еще. Тут, по идее, асфальт. Но еще снег лежит. Снег со льдом местами. Что-то какое-то прояснение все-таки. Неужели солнце выйдет сегодня? О, правильная велопарковка. Обратите внимание, широкая какая. Да, замок уже немножко оттаял. Уже видите? Уже лучше стало. Потеплело. И вот байк мой. Меритка на 26. Впереди одна звезда. Каретка Холотек. Звезда 36. Ну и сзади кассета 11, по-моему, 42. Большая тоже. Вот такой байк у меня. С крыльями, да, потому что лужи уже начнутся вот уже на днях. Поэтому решил пересесть на этот велик. Да потому что если без крыльев поедешь, все уже капец. Весь замызгаешься, весь в грязи будешь, что тоже не есть хорошо. Да, офигеть, вон заправка Сибойл показывает 0 градусов. А мы обратно едем в сторону центра города. Поедем, наверное, уже по другим улицам, прокатимся. По той же улице, наверное, не будем возвращаться, чтобы как-то то, что вы уже видели, то, что уже было заснято, будет неинтересно, поэтому все-таки хочется новые какие-то виды показать. Вот, решил проехаться по мосту. Ой, сейчас подъем идет в горочку. Вкручиваю. Здесь просто такой небольшой подъемчик. О, я вижу каток. Традиционно здесь, да, каток находится платный. О, спасибо.
Видите, хорошо, когда звоночек есть, можно не крича, не говоря ничего. Просто раз нажал, тебя услышали и пропустили. Но не всегда, конечно, бывает. Люди ходят в наушниках. В основном молодые люди часто одевают наушники и идут, но тут уже бесполезно. Сигналь, не сигналь, тебя не услышат. Вот мы уже на самом мосту находимся. И тут получается вот здесь каток, вот сам Триумф, спортивный комплекс. Хорошая там беговая дорожка. Бегуны там всю зиму занимаются. Ну и вот каток. Так, ну что, друзья, вот настало время показать, какие обновления у меня. В общем, это колонка JBL Clip 5, про которую я рассказывал. Сейчас откроем коробочку, посмотрим, что из себя представляет данная колонка. Так, вот так она выглядит в коробке. JBL Clip 5. В общем, да, видите, она компактная, с карабином. В общем, удобная штука, потому что ее можно, допустим, здесь повесить на сумку. Видите, вот так легко закрепляется. Можно как бы и в походе ее слушать, и где-то на стоянке. В принципе, на любое место, даже на руль можно где-то закрепить. В общем, удобная вещь. Вот, и сейчас проверим на громкость данную колонку, как она играет вообще. В общем, включается она легко, одним нажатием кнопки здесь сбоку. Причем кнопки, они, видите, здесь утоплены. А в клипе, по-моему, немножко выпирали, поэтому бывало такое, что она автоматом сама включалась. Тоже было неудобно, едешь или она выключалась. В общем, как-то задевала. В этом плане сейчас гораздо удобнее. Вот, и подсоединяется она по Bluetooth. Сейчас законнектим с телефоном. Вот, все, уже сигнал пошел. Ну и включим какую-нибудь музыку сейчас на громкость. Послушаем, как она играет. Но нужно включить какую-то песню, чтобы была без авторских прав. Поэтому надо сейчас открыть общий плейлист. Там, где у меня есть музыка без авторских прав. Так, надо еще найти. Так. Так. Ну вот, к примеру. Вот на самой полной громкости колоночка играет. Вот такой звук у нее. Да, ну видите, играет довольно-таки громко, нормально. Поэтому колонка я доволен. Хорошее приобретение на этот сезон. Вот настало время для фильтров показать вам ND-фильтры фирмы Ulanzi. Вот в такой коробочке выглядит, компактной. И получается, здесь вот находится 4 фильтра. ND32, ND6, ND8 и CPL. В общем, выглядит это дело таким образом. Вот. Ну и сейчас, к примеру, это фильтр на ND8 поляризационный. Поставим его на камеру и посмотрим. Но видите, картиночка немного затемняется, поскольку это уже ND-фильтр ND8. Сейчас я его сниму. Ну и вот в обычном виде, да, вот так. Ну, я думаю, разница небольшой. Почему? Потому что солнце светит, но, видите, погода пасмурная. Все равно картинка такая. Сейчас поставим фильтр ND32. Проверим.
Это уже фильтр ND32. Вот так выглядит. Это уже самый такой темный фильтр. Снимать такой фильтр рекомендуется в солнечную яркую погоду. И вот фильтр среднего, ну, такого уровня ND16. Вот так выглядит фильтр ND16. Ну и последний фильтр. Фильтр CPL. Вот так выглядит фильтр CPL. Но сейчас, когда поедем, я попробую с этим фильтром поехать. Тоже посмотрим, будет ли как бы картинка отличаться от картинки камеры без светового фильтра. Сейчас идет съемка с фильтром CPL от Telesin. Вот такая картинка получается с фильтром CPL. Не знаю, есть ли разница вообще какая-то. Но думаю, есть, наверное, скорее всего, какая-то разница, что с фильтром. Наверное, картинка сейчас, наверное, более киношная. Надеюсь на это. Вот, а мы катим в районе вот Триумфа, как раз спортивного комплекса. Ну и въезжаем в студенческий городок Северо-Восточного университета. Справа от нас школа программирования. Слева стадион «Юность», студенческий футбольный стадион. Вот такая картинка с фильтром CPL. Не знаю, напишите в комментариях, как вам, есть ли разница вообще с картинки с фильтром или без фильтра. Но вот эти вот более жесткие фильтры, которые, ну, затемненные ND16, ND8, они в принципе же предназначены для того, чтобы картинка не была такой супер засвеченной в солнечное время. Конечно, я тоже погоду такую подобрал. Сейчас пасмурно. Мне кажется, разницы никакой, наверное, абсолютно нету, но впереди еще лето целое, поэтому будем и там еще тестировать в будущем данные фильтры. Но сегодня такой, да, получилось обзор, получается, новой колонки 5-го клипа и обзор ND фильтров от компании Ulanzi. Вот съемка идет без фильтра, без CPL фильтра. Вот так картинка выглядит. Я думаю, может, какая-то разница все равно же должна же быть. Тоже напишите в комментариях, есть ли разница.
wonen ook weer. Снова поставил фильтр CPL. Так картинка выглядит уже с фильтром. Ну да, пока особо луж нету. Ну, то есть пока вообще их не видел. Вот. Здесь убирают тротуар. Так. Оп. Дали проехать. Я сейчас на дорогу выбираюсь. Поеду с краю дороги. Это улица Каландаришвили. Потихоньку уже, да, в центр города выбираемся. Сзади пока никого нету. Перейдем дорогу, пока машин нету. Это у нас площадь Дружбы. Вот выехали на велодорожку. Поедем по этой стороне улицы. По той мы уже ездили, сейчас по этой поедем. С этой стороны тоже есть велодорожка. Да, люди уже без шапок. В основном молодые люди. Заметно, многие без шапок ходят. Да, тут люди ходят прям по велодорожке. Ну, потому что тут, видите, лед, а велодорожка, она чистая, асфальт. Поэтому стараются идти там, где нет льда. Ой, снова спешиваемся пешком. Да, шипы примерно где-то в конце апреля уже можно смело снимать. Даже где-то уже числа 15-го, наверное. Потому что уже в конце апреля, в начале мая уже такого не будет гололеда, как сейчас.
Сейчас вот это правое под снегом велодороги. Едем с краю. Да, в общем, вот подъезжаем к площади Ленина. В прошлый раз мы ехали по другой стороне улицы. О, нам зеленый загорелся. Успею, не успею. Сейчас надо как-то успеть проскочить. Да, еще вот 9 секунд есть. И побежали. Все, вот мы на площади Ленина. Здесь тоже сбоку велодорожка идет, асфальтированная. Продолжаем движение по проспекту Ленина в самом центре Якутска. Дует встречный ветер, ну и машины. У меня микрофон работает сейчас без шумодава, поэтому тоже оцениваем качество звука на DJI Mic Mini при таком, ну, как сказать, городском шуме, в городской среде. Кинотеатр Центральный. Да, съемку продолжаю на фильтр, CPL-фильтр. Потихоньку приближаемся к площади Аюнского, площадь Орджоникидзе. Это гостиница Лена слева. Вон, и там на башне тоже вот электронный циферблат показывает время 12:32. Температура воздуха 0 градусов. Да, максимальное тепло, которое в этом году еще было,
Вчера нуля не было, где-то минус 2 было, минус 1. Ну вот зато сейчас уже 0. Что несомненно радует. Ну вот, друзья, наверное, на этой ноте будем заканчивать сегодняшний небольшой репортаж. Надеюсь, что-то интересное вы для себя увидели. Ну и как всегда, те, кто не подписался, подписываемся на мой канал, ставим лайки, оставляем комментарии. И всем до скорых встреч. Пока-пока, друзья.